друзья, с вами Паук. Хочу поделиться с вами не совсем приятной новостью. В общем, с момента покупки мной Yamaha TDM 850 второго поколения прошло, в принципе, 12 тысяч километров. Это то, что я успел накатать с начала этого сезона. Ну и по приезду с Ильичевска, с слета ночи с Гиенес, я услышал непонятный стучок в двигателе в области цепи ГРМ. В общем, почитал, погуглил, так сказать, посмотрел видео и пришел к выводу, что можно попробовать поджать натяжитель. Подумал, поразмыслил. Ну, будем пробовать, что делать. На данный момент вставать варианта как бы особо нету, потому что только середина сентября, ездить еще месяца полтора-два точно можно. Надо ездить, а не вставать на полный ремонт и замену цепи ГРМ. В общем, пробуем подтянуть. Снял трос сцепления, выкрутил центральный болт с регулировки. Вот запчасти, сам болтик, пружинки, 2 штуки. Тут внутри еще одна тоненькая и сама шайбочка. Сейчас попробуем подобрать какой-нибудь шток тонкий для того, чтобы попробовать вдавить еще на один щелчок сам натяжитель. В общем, подобрал я вот такой вот болтик на 6, длиной где-то 50 миллиметров. Он как раз входит в отверстие. Так, вставляем. Вот, он сел. Теперь, сейчас вот так вот виднее будет. Вот так вот будет виднее. Вот он сидит. Теперь возьмем маркировочку. Сейчас ее немножко обмотаем тряпочкой, чтобы она ничего нам не царапала. И попробуем на один щелчок вдавить всю эту беду. Довольно слабо был слышен щелчок, то есть мы вдавили натяжитель. Вот по болтику даже видно, он сидит теперь чуть-чуть глубже. Ну, теперь попробуем все собрать в обратном порядке и завести мотор, послушать, каков результат наших действий. Собрали все в обратном порядке, подцепили назад трос сцепления, все как видно по меточкам, все как положено. Так, заводим. И слышим, что особо результатов никаких это не дало. Стало чуть-чуть тише, но, судя по всему, надо менять цепь ГРМ.